Спасите мою дочь! Принцесса Златоласка в опасности! Так спасайте ее! Спасайте ее! Рубите тревогу! Рубите тревогу! Страшна помощь! Поздно! Поздно! Доченька моя, Златоласка! Папа, я чуть не умерла от страха! Эти фрейлины меня бросили! Я с тобой, дочь моя, я с тобой! Свита! Прекраснейший из принцесс, знай же, лишь только солнце закатится в третий раз и пробьет 13-й час, я возьму тебя в жены, Златовласка. Тому герою, который не устрашится черта, и защитит от него принцессу, я пожалую полкоролевства и свою дочь, принцессу Златовласку, в жены. Отзовите же, герои! Неужели в королевстве нет ни одного героя? Мне одному не защитить тебя, дитя. Я не выйду до черта! А что могу сделать я один, несчастный король? Нет, я не пойду замуж за черта! Ни за что, принцесса, не соглашайся, он тебя погубит. Да найдите же какого-нибудь храбреца, только принца. Тогда слушайте мой королевский приказ. Немедленно разошлите гонцов по всему моему королевству. Пусть повсюду ищут смельчака, и каждый сгодится, кто черта не побоится. Кто с чертом захочет сразиться, тот нам и сгодится. Скачите, скачите.
храбрецы, герои и силачи! Каждый смелый королю скачи! Каждый смелый королю скачи! Хочет черт на принцессе жениться! Кто из героев отважится с чертом сразиться? Тот получит пол королевства и за Дамаску в жены! Наше дело, хлебцы! Ты муку молоть! А с чертом пусть воины сражаются! Слушайте, города и селения! Короля повеление! Для нас каждый смельчак сгодится, кто черта не побоится! Дураков нет. Нет, нет. Почему нет? Жить, что ли, надоело? За пол королевства? Да за принцессу их была не была. Есть все же храбрец. Одна вот только незадача, господин. Куда мне свою принцессу девать? Языки с вами чесать некогда. Ну, пошел, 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 пошел. Кто я? Я третий глашатай нашего великого короля. А ты кто? Я? Ну как же ты не узнал? Ведь я мальчик с пальчик. Первый раз слышу про такого. Ну разве ты не читал сказку про меня? Даже дети знают про мальчика с пальчика, а ты нет. Я читаю только королевские указы. Ты только не сердись, но я хотел бы задать тебе вопрос. Как и почему ты глашатый наш... Третий глашатый. Ну ладно, пусть третий, я про другой. А чего ты спишь, когда все работают? От чего да почему? Да потому что я устал героев искать, никто не хочет с чертом сразиться. Тогда понятно. Хочешь земляники? Только что насобирал. Вон сколько. Объедение. Никогда не едал такой вкусноты. Видел бы ты, что нашему брату дают во дворце. Я, конечно, пошел бы с тобой, но мачеха не разрешит. Ложки велит вырезать. Он бы пошел. С чертом-то силой мерится такому коротышке, как ты. Ну что ты, уже и обиделся. И вовсе нет. Ой, заговорился тут с тобой. Коров пора домой гнать. На. Спасибо. Ну ладно, пастушок. Прощай, у каждого свое дело. Гони своих коров. Эгеги, пошли. Эй, ну, ну! А ну пошла, пошла, рыжая. Куда ты? Душегуб ты этот. Не видишь, сейчас коровы в огород полезут. Разбойник, а не пастух. Ложки мои готовы? Будут готовы. Это когда же? Будут гости в воскресенье. Мне за ложки целый куль крупы обещали. Как это я до воскресенья? Дюжину ложек могу вырезать. Это уж не моя печаль. А хочешь, так и вырезай. А к сроку не сделаешь, голодом уморю. Так и знай. Либо ложки на полку, либо зубы на полку.
только сейчас. Ну, заходите. Да, входите все. Давайте будем играть в салки. Ну, кто еще? Пальчик, иди с нами играть. Некогда мне. Ложки вырезать надо. Дай сюда ложки. Дай сюда. Отдай. Отдай тебе, отдай, отдай, отдай ему. Отдай бы ему быстро. Отдай. Отдай. Идет, слышите? Положите одеяло. Одеяло порвали. Опять устроили здесь кавардак. Не дети, разбойники. Одеяло мое новое вытащили, что вас всех негодники. Убирайтесь. Все убирайтесь. Вон с глаз моих, чтобы я вас здесь не видел. Вместо того, чтобы делом заниматься, лоботрясничаешь. Ишь, игры здесь затеял. Слезай с печи, не то худо будет. Сейчас я тебя. Это что такое? Что ты сделал с моим одеялом? Одна только дырочка была в том году. А ну, слезай! Слезай вниз, окаянный! Я с тобой за все рассчитаюсь. Душегуб ты этакий, лодырь! А почему это я лодырь? Ваши дети играют. А работать я один должен, да? А тебе-то что до моих детей, а? Ты еще будешь меня попрекать? И как у тебя только язык повернулся? Они должны работать, а ты будешь бездельничать, прощелыга ты этакий. Ах ты, негодник этакий! Я ли не жалилась, не взяла тебя с сироту, ах ты! Скорее, скорее, поросенок из загона вырвался, бежит со двора. Ах, опять мне наказание Господне, житья мне с вами нету. Ироды вы окаянные, дети мою кровь мучители. Ах, я несчастная! Ведь ни за что досталось. Тебе больно, да? Угу. Ну-ка, дай гляну. Болит очень. Красное какое. Что ж ты не убежал? Но сейчас я узнаю. Кто из вас выпустил поросенка? Пойди-ка сюда! Ты что делаешь? Знаешь, что тебе за это будет? Ой, беда, беда. Мачеха раскипятила, сосвет у нас живет. Что ж нам делать, внучек? Я знаю, что. Уйти мне надо. Ой-ой-ой. Да куда ж ты пойдешь? Разве от нее куда спрячешься? Пойду, куда глаза глядят. Все равно меня здесь все бронят, ругают. Разве дитятка все? Да все, кроме тебя. Ты у меня хорошая бабушка. Куда ж ты пойдешь, сиротиночка? Ведь никого у тебя нет. С младенчества сиротой остался. И молока материнского не отведал. Знала б я, что тебе только хорошие люди встретятся, я бы и в землю спокойно легла. Да не всегда так случается. Да никуда он не уйдет. Это все одни выдумки. А вот и уйду. И куда же? Не скажешь ли? Скажу, если хочешь знать. Я... уйду клад заветный искать. На лесной опушке он запрятан. Враки все это! Верно, есть, бабушка. Есть в лесу клад, да? В старину толковали, вроде б есть.
Так, где большая отцова лопата? Я вот знаю, да не скажу. Не скажешь? Не надо. Ты что, мальчик с пальчик, задумал? Ты и вправду хочешь уйти? Подожди, подожди, внучек. А если я решил, никто не удержит. Не знаешь ты, как страшно в большом бору. Какие водятся в нем страшилища, великаны, ведьмы косматые. Лучше уж страшилище, чем мачеха. Будет бить до голода морить. А если оттуда не вернешься? Это я-то не вернусь. Ой, горюшка. Еще и клад отрою. Выстрою золотой дворец и стану жить да поживать. А такую вредину, как ты, даже и не пущу туда. Ну и ходи, раз так. Не пускай ты его никуда. Мальчик его замучил. Я стану принцем в этом дворце, но на тебе не женюсь. Принцессу возьмешь жены? Да, принцессу. Бабушка. Верни, верни его. Верни, сынок. Держите.
здравствуй, мальчик с пальчик. Зачем ты гоняешь мои болотные огоньки? Ты знаешь, кто перед тобой? Нет. Ты мать ветров? Спасибо тебе, мать ветров! Вот видишь, чуть не пропал. Так случается с теми, кто огоньки мои гоняет. Ну зачем же ты их погасила? Как же я узнаю, где золото, где мне копать нужно? Умник какой нашелся. Задумал без труда богатство получить. Я никакой работы не боюсь. Ответ неплох, если не хвалишься. А если проверить, не испугаешься? Ничего не испугаюсь. Тогда я тебя, маленький храбрец, вот как испытаю. В замке будешь сторожить моих сыновей, чтобы хоть ночью был на земле покой. Я буду их сторожить, мать ветров! Что ж ты медлишь или боишься? Да нет, на болоте отцова лопата осталась. Всего-то заботы. Ступай в замок, честно мне послужишь, все твое вернется к тебе сполна. Иди, мальчик с пальчик. Мой сын старший. Сыновья непослушные, доброе утро, празднуйте! Здравствуйте, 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 здравствуйте! Кто же посмеет вас удержать или посмеет от вас убежать? Вы нас гоняете кучей во мгле, чтобы дышалось легко на земле! Мать ветров! Вы ветры воздушные, дети мои, сыновья непослушные. Доброе утро, празднуйте. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Выручай, мать ветров, не выдержу. Одолели меня ветры. Так значит, ты только хвастался, что ничего не боишься. А на деле-то вышло иначе. Не выдержал ты моего испытания. Ну да у тебя были благие намерения. Спасибо и за это. Получишь ты от меня за службу дудочку-погудочку. Только дудочка эта непростая. Сколько дудочки играть, столько всем вокруг плясать.
А теперь прощай, мальчик с пальчик. И помни, чтобы вершить добрые дела, нужно быть стойким. Сколько дудочки играть, столько всем вокруг плясать. Спасибо, мать Ветро, спасибо. А где сама птичка? Сегодня вкусное жаркое. А это еще кто? Не тронь их, обжора. Ты лучше меня съешь. Не смотри, что я маленький, зато вкусный. Это кто тут еще такой сам просится в мой живот? Спляши сперва под мою дудочку. Я под твою дудку? Это ты сейчас будешь плясать в моем пустом желудке. Отпусти детей, или я опять начну. Только не это. Отпущу всех, только не заставляй меня плясать. Ешь их сам. Выходите, выходите. Вы свободны. Все по домам. Бегом домой. Не уходите, не отпускай их. И больше детей пугать не смей. Ну, иди. Иди и больше никого не трогай. Ни птиц, ни косуль, ни другой лесной народ. Нет,
Не буду. Иду. Уходи. Спасибо тебе. Ты спас лесных обитателей, дружок. За это я, мать лесов, награжу тебя. Возьми эту волшебную палочку-прилипалочку. Кто к ней прикоснется, от нее не оторвется, пока ты не скажешь ей «отпусти». Вот она, палочка, вот прилипалочка. Сила волшебная есть в ней. Тайна цветения, тайна растения, мудрая сила корней. Спасибо тебе, мать лесу, за подарок. Я и вправду теперь богат. Кто к ней прикоснется, никогда не оторвется. А великана не бойся. В этой палочке, словно в сказке, много волшебных чудес. Где б ты ни странствовал, будет всегда с тобой родины ласковый лес. Трясти, собирай монеты, туда их. Живо, живо. Для чего считает звезды глупый звездочет? Только звонкая монета любит строгий счет. Заплаты к заплатам, а денежки к деньжатам. Их только надо прятать от чужого взгляда. Ох, как надо! Звезды в небе мы считать не станем. Будем денежки считать. Заплаты к заплатам, а денежки к деньжатам. Их только надо прятать от чужого взгляда. Ох, как надо! Кто-то стучит. Стой! Пока не открывай. Я сейчас. Куда это? А, вот. Не открывай! За мной! Так. Задергивай, задергивай. Задергиваю. Фонарик погаси. Так. А теперь не открывай. Открывай. Ух, сейчас я ему. Добрый вечер. Ты кто такой? Я мальчик с пальчик. Нельзя ли переночевать? Что? Переночевать? Прочь отсюда, попрошайка, здесь тебе не ночлежка. А я вам за это могу службу сослужить. Ага, тогда другое дело. Работа есть. Вот, пока вот что. Будешь сторожем у двери. На вот. Теперь никому нельзя доверять. Да? Неспокойно стало в мире. От двери ни на шаг.
Да только не засни, я все вижу. Мы все видим. Ах ты! Разорить меня хочешь? Угли в очаге еще тлеют, при них видно все, а ты фонарь не погасила. Погодите! А как же в темноте сторожить-то? А вот так. Нет, просушить надо. Дай-ка. В животе вот пусто. У нас его не наполнишь. Плохо выходит дело. Да. Погоди, если водичкой разбавить, я сейчас. Котел, правда, пустой. Но все же. Тьфу. Разве можно это есть? Дают бурду какую-то без единой жиринки. Тьфу. А ты пальчик укуси. Вот тебе жиринка. А есть у вас хотя бы мешок с соломой, чтобы не на голый пол ложиться? А? Продрог, все косточки ломит. Целый мешок соломы? Ха, да ты в уме? Разве ж есть на свете столько соломы? У нас в доме 10 соломинок, у хозяина 7, у меня 3. Добрые люди, пустите переночевать. Ой, не знаю, как и ответить. Я ведь не хозяин. Пусти меня, мальчик. Ты, видно, добрая душа. Проходите, дедушка, проходите. Вот сюда. Ты это с кем говоришь? Кто тут? Никого. А обманывать нехорошо. Кто разрешил еще один попрошайка в доме? Уходи вон! Вон отсюда! Не то палкой прогоню, уходи! Выходи! Не гони меня, я старик. Не гоните дедушку! Куда он пойдет в такую грозу? Защитник выискался. Ага, ну что же. Подойди сюда. Подойди. Подойди. Встань сюда. Не бойся. А раз тебе дорог этот голодранец, значит, ты можешь вытерпеть за него 3 испытания. Какие испытания? Обещаешь вытерпеть, скажу? Лучше я сам уйду. Нет, я вытерплю. Испытывайте. Значит, принимай пытки. А будет очень больно. Обещаю, что будет. Это я обещаю. Держи руку. А я скажу свои 3 заклинания. Да он совсем холодный. Жги уголек, жги. Жги уголек, жги. Ручку прожигай. Я все выдержу. Мать ветров, я все выдержу. Ну, тогда 2-е испытание. Гвоздь. Это за ту кашу из моего котла, которую ты слопал. Кашу? Мне дали ложку помоев. Что? Ложку помоев. Вот сколько ты съел, столько и кровушки из тебя выпущу. Я нисколько не ел. Я нисколько не ел. Нисколько. Не соглашайся, мальчик, с пальчик. Он все равно меня здесь не оставит. Добрый. На. За дедушку вступился.
а за добро страдают. Согласился? Вот и получай. Больно? Плачь теперь. Ари, кричи, кричи, плачь. Что же ты не плачешь, а? Служанка, выгоняй старика. Исчезни из моего дома. Кто обещал, если я выдержу испытание, оставить его? Обманщик! Ты не смеешь. Ты не смеешь выгонять дедушку. Оба выметайтесь. Служанка, что стоишь? Выгоняй этого и этого. Служанка, где ты? Ко мне на помощь! Хозяин! Я прилип! Как же? Куда вы? Как же? Я прилипла! Прилипла! Отпусти их, мальчик с пальчиком. Палочка, отпусти их. Но теперь нас никто не выгонит, правда ведь? Сядем. Да, это так. Не выгонят. Куда ты путь держишь, мальчик с пальчик? Иду по свету счастье искать. И что ж, не нашел пока? А бабушку свою и друзей вспоминаешь? А вы и про них знаете? Прослышал. И про мачеху твою тоже. О ней вспоминать не хочу. Она плохая. А ты, значит, как стеклышко без пятнышка. Если ты в других людях видишь плохое, оглянись и на себя. Всегда ли ты был только хорошим? Всякое случалось. И я плохо поступал. А вот это хорошо, что ты признался. Так и делай всегда. И твоя душа тогда будет чистой, как родник. Дам я тебе перстенек. Когда захочешь перенестись в самое лучшее место на земле, скажешь, лебедушка, крылья белые мне дай, унеси в счастливый край. Тотчас, как только ты это скажешь, вырастут у тебя крылья, и перенесут они тебя через горы и реки на желанную землю. Волшебный перст. Спасибо, дедушка. Спасибо. О, где же он? Дедушка? Дедушка? Нету. Только сейчас был здесь. Thank you.
Храбрецы, герои, силачи! Храбрецы, герои, силачи! Каждый смелый к королю скачи! Каждый смелый к королю скачи! Хочет черт на принцессе жениться! Хочет черт на принцессе жениться! Кто из героев отважится с чертом сразиться? Кто из героев отважится с чертом сразиться? Все города и селенья, слушайте короля повеления! Кто не побоится с чертом сразиться, тот получит пол царства и сможет на Златовласке жениться! На Златовласке жениться! Кто спасет принцессу? Ну, кто самый храбрый? Ну или нет, Смельчаков? Неужели нет? Третий королевский глашатый. Мальчик с пальчик. Я. Я помню твои ягоды. Ну, а почему никто из них не хочет спасти принцессу? Да потому, сынок, что все боятся черта, трусы. Тогда я спасу принцессу. Ты хочешь сразиться с чертом? Да. У меня приказ брать всех, кто пожелает. Но тебе-то куда, малыш? Я же сказал, спасу. Значит, спасу. Бери хоть его. Бери, что делать-то? Да, делать нечего, раз нет других храбрецов. Ну, живо, ко мне в седло. Оп! Где? Везут героя! Дайте посмотреть! Где наш спаситель? Я никого не вижу! А где же герой? Ой, а где герой? Лес, спаситель! Бедная Златовласка! Стража! Ваше Величество, он прибыл, наш спаситель. Пусть войдет, скажите! Пусть войдет! А где Смельчак? Ваше Величество, это все. Другие на ваш призыв не отозвались. Нет в королевстве героев. Это единственный. Сам вызвался. Такой коротышка. Я сказал, что Златовласку спасу. Так значит, спасу. Черт у нас ведь такой богатырь. Черт щелчком пришибет такую малявку. Сам вызвался. Винить некого. Дело-то было добровольное. Знал, на что шел. Раз не нашли других, значит, этот будет сражаться, а? Ты очень красивая. Вот увидишь, я спасу тебя, Златовласка. Здесь кто-то есть! Когда приходят в дом, здороваются! Здороваются? Ты чего здесь ползаешь, букашка? Я пришел с тобой сразиться. Ты, карапуз, не зли черта. Меня, ваше чертово отродье, прислала сюда принцесса, чтобы встретить вас свадебным маршем. Значит, это свадьба? Так что ты медлишь? Играй, раз так!
красив я чертовски, чертовски горд. О юной чертовке мечтает черт. Уж если я что решил, до конца буду тверд, буду тверд. Женюсь я ей богу, не будь я черт, не будь я черт. Потом чертенята пойдут у нас. Эх, чертова дюжина в самый раз. Свадебного марша! Не хочу больше плясать! Отпусти! Не хочу! Черт тебя возьми! А плясать ты не любишь? Вставай, держись за палку. Не нравится? Отдай хвост. Не надо, только не это. Что, жалко? На мне без хвоста черти будут воду возить. Мне тысячу лет служить в аду водовозом. Ладно, тогда рог возьму. Ой, нет. И рога жалко. Пощади, жалься. Я ведь тысячу лет не смогу на земле появиться без роги. А вот это-то мне и нужно. Черт побежден! Ваше Величество! Ваше Величество! Черт побежден! Ты жив. Вот его рог, Ваше Величество. Нет, ты герой. Сюда. В кладовую драгоценности его, в ларец. Рог черта! Подождите, извините. Это же рог черта! Я же сказал, в кладовую и под замок. Ты сдержал свое слово, теперь свое королевское сдержу я. Как? Этого в мужья? Ни за что! Меня же засмеют соседки принцессы! Но... Нет уж, если б так, то лучше меня забрал черт! Ух, какая ты капризная! Но я ведь обещал в своем королевском указе. Это ты обещал, а я вот не хочу. Принцесса не желает. Так вот они, какие эти принцессы. Если ты нарушишь наше королевское слово, то я отказываюсь от тебя. А? Правильно. Верно. Король правильно решил. Для вида соглашайтесь. Уйдите. Только ночью он должен спать не в замке, а где-то в саду, где никого нет. Уж я-то знаю, что с ним сделать. Такого на него страху напущу. Что он забудет дорогу во дворец. Прошу остаться. Дорогой отец, вы, конечно, правы. Я сдержу наше королевское слово, но пусть только наш герой до свадьбы ночует в парке. Вот, давно бы так, умница.
Давайте же веселиться и готовиться к свадьбе. К свадьбе! Свадьба! Открой мне, принц, свой секрет. Как тебе удалось безоружному расправиться с чертом? Ведь у жениха от невесты не должно быть тайн. А я был вооружен. Как вооружен? Вот так. Ты надо мной еще смеешься над принцессой? Даже и нисколечко не смеюсь я. Это ведь волшебные дары. Тогда спокойной ночи, будущий принц. Это для вас, мой юный герой. Видишь, как мягко стелет. Прямо королевская ложа. Не пуховик, а облако. Да, у нас всегда мягко стелет, ваше величество. Только тихо, чтобы никто не прознал. Сюда. Так. Так. Сами-то спят под крышей в теплом доме. А мне вон во дворе постелили. Только слова одни, что герой. А герою тут мерзнуть приходится. На ветру. Тихо, это она. А,
О, замолкни, птица лесная! Принцессочка, принцессочка, луна золотистая! Я слышала, ты помочь моей беде хочешь. Хочу и помогу. Так вот, принцем ему не бывать. Не переживет эту ночь строптивый мальчишка. До смерти перепугаю, из виду. Его. Да нет, и все. Вот новости. Где же он? Где? А? Шпятки твоя душа уйдет, помутится разум. Плясать хочешь под мою дудочку? Ой, не хочу. Что это с тобой? Нет, не могу. Отчего не можешь? У него дудочка, волшебная дудочка. Плясать заставляет, плясать буду до самой смерти. Ну где же твои чары? Где твоя сила? Вон, пошла вон. Бессильно я перед дудочкой. Вы обе обманули меня. Я поверила! Простите, высокородная принцесса, ты знаешь, что тебе за это? Меня, я ее послушала! Ты мне ответишь за обман! Простите, да я велю, простите. Я велю наказать тебя! Я велю выпороть тебя, обманщица! Это какой позор! Смилуйтесь надо мной, принцесса! За что это ты велела меня извести? Я не обязана тебе отвечать! Вот! Знал бы, что ты такая злая, ни за что бы не стал за тебя заступаться! Я думала, принцессы добрые! Мальчишка, да как ты смеешь в таком тоне разговаривать со своей принцессой? Ой, какой красивый! Это ты мне? Да, если отгадаешь загадку. Какую? Сейчас скажу. Ну ты говори. Кто это во дворце, как сорока стрекочет? И как змея ужалить хочет. Ну, быстрее, быстрее отгадывай. Не знаю. Ты хочешь меня обидеть? Это плохая загадка. Очень хочешь получить перстенек, да? А признать себя в этой загадке не хочешь. А ведь это ты вежливо стрекочешь и ужалить хочешь. Не видать тебе перстенька. Ах ты, гадкий мальчишка! Ты посмел обидеть дочь короля, да я велю тебя в темницу! Стой! Сейчас же остановись! Я крикну стражу! Остановись, негодник! Ты не смеешь от меня убегать! Я принцесса! А ты никто! Ну что ж, Златовласка, прощай, если так. Желаю, чтоб тебя и в самом деле черт побрал. А? Какая неслыханная дерзость! Где наша принцесса? Ее нет, вы почему? Ищите, ищите ее! Я здесь, здесь! Хватайте мальчишку, отнимите у него волшебное оружие! Вот оно, подождите, что это у него? Лебедушка, лебедушка, крылья белые мне дай, унеси в счастливый край. Вот он, хватайте его, отнимите у него волшебное оружие! Ловите его, ловите! Ой, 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 ой
это же моя родная сторона. Я дома, я здесь родился. Ой, отцова лопата. Спасибо за нее, мать ветров. Спасибо. Спасибо, добрые силы, за помощь вашу. Бабушка, мальчик, родная. Мальчик с пальчик. Мой внучек. Бабушка, вернулся, как мы тебя ждали. Вернулся как раз на праздник Лига, мальчик с пальчик. Не забыл нас. Вернулся, бродяжка. Наказать бы тебе надо. Ну да ладно. Золото не принес. В карманах пусто. Какое там золото? Сам жив вернулся. Да и слава богу, что все прошло. Эй, не убегайте! Не убегайте! Чего испугались? Прибыли, ваше величество. Тихо! Перестаньте петь! Кто там поет? Перестань! Тихо! Король просит тишины! Король просит тишины! Перестаньте петь! Где же? Где же мальчик с пальчик? Он, кажется, здесь, ваше величество. Не вижу. Где же он? Вот он. Если вы ищете меня, чтобы отдать полкоролевства, так мне не нужно. Я ведь с чертом пошел сражаться не за полкоролевства. И не за то, чтобы вы мне отдали принцессу в придачу. Не хочешь полкоролевства? Не бери. Полкоролевства! Да ну, вставай. Ну, на что нам полкоролевства? Что мы с ним будем делать? Сударыня, разберемся. Не надо падать в обморок. Что такое? Не королевское это дело падших поднимать. Простите, простите, ваше величество. Спросите, куда он дел волшебное оружие. А, да, оружие. Да, да. Иди-ка сюда. Иди. Отпустите мою магию. Отпустите, ваше величество. Признайся, мой дорогой, ведь у тебя было волшебное оружие? Было. Куда же ты его дел? А сколько дашь, если скажу? Ну, сколько захочешь. Я скажу, куда дел. Если ты дашь 3 пуда денег. Три пуда! Это ведь гарант золота! 3 пуда! У меня нет таких денег. Подумай, мальчик с пальчик, откуда мне взять? У меня дочь на выданье. Торгуйтесь, ваше величество. Ну ладно, так и быть. 1 пуд. Один? Да. Пуд. Пуд. Целый пуд, это невозможно. Это невероятные деньги. Нет. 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 Не дадим! Кто торбу мне даст? Кто даст? Она где, на плече висит? И все. Как? Тут и половины нету. Завязывай свою торбочку и отдавай нам волшебное оружие. Куда ты его дел? Могу вам честно сказать, у меня его нет. Ты обманул нас? Но я же обещал только сказать, куда я дел его. Так говорим и ждем. Дудочку-погодочку я вернула матери ветров.
палочку-прилипалочку вернул матери лесов, отдал и спасибо сказал. Этот пастушок обвел нас вокруг пальца. Что и говорит, ловко он нас надул. Да, ничего не поделаешь. Золото досталось тебе по уму да по труду. Что дано, то дано. Ну, расстанемся друзьями. Что ж, теперь, если тебе богатыри понадобятся, будешь знать, где их искать. Угу. Нечем платить? Так он ручку жмет. Разве ты король? Голодранец! С пустым карманом! И это она королю?Ража в цепи! Только попробуйте! Темницу ее! Связать? На язык вы не свяжете! Стой! Стой! Не с места! А если мальчик потрудился, так и заплатить ему надо, как полагается, а не так! Три пуда клади! А не какие-нибудь полторбочки! Цепи! Цепи ее! Я вам сейчас! Я вам всем сейчас! А мне она нравится! Я. Такая женщина! Какой характер! Не тройте эту даму! Не прикасайтесь к ней! Я назначаю ее первой дамой королевства! Нам в нашем дворце давно не достает такой энергичной дамы. Она одна может справиться с нашей милой принцессой. Это же просто находка для нас. Пожалуйте ручку, госпожа. Первая дама королевства следует в карету. С превеликой радостью, государь-батюшка. Будьте спокойны, ваше величество. Я с ними со всеми справлюсь. Как же ты детей оставишь? Ради такой великой чести я готова на любые жертвы. Браво! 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 Не плачьте, милые. Мама скоро вернется. Во дворец. Пусть едет. Скатертью дорожка. Скоро обратно вернется. Как бы ей в королевском дворце самой плакать не пришлось от нашей дорогой принцессы. Ты ведь пошел искать счастливую землю. Ну что ж, нашел ее? Нашел. Здесь она, счастливая земля. Так расскажи, что ты видел на свете. Поди всякие чудеса. Ну сразу ты всего не расскажешь. А ты не сразу, постепенно. Слушайте тогда. Хотел я найти клад. Пошел по свету странствовать, повидал там разное. И как оно в чужих краях? Счастливо живут. А что ты про счастье-то узнал? Узнал, что без родного дома счастья не бывает. Это так, сынок. Погоди. Нас манит с детства Млечный путь. И счастье обещает. Это от меня. Благодарю. Носи. Спасибо. Thank you.
Thank you.